Подпишись на канал English Galaxy, и ты сможешь выучить английский язык быстро и самое главное бесплатно. Ссылка в описании. Всем привет! Сегодня вы узнаете о 10 лайфхаках с микроволновкой. Залежавшиеся приправы со временем теряют свой аромат и вкус. Чтобы освежить аромат приправ, разогрейте их на полной мощности в микроволновке в течение 1 минуты. Специи снова станут пригодны для использования. Если вы хотите приготовить бекон быстро и вкусно без помощи сковороды, то возьмите тарелку и поставьте на нее другую тарелку, только уже вверх дном, чтобы стекал лишний жир. Потом сверху положите бекон, столько, сколько поместится, и прикройте бумагой для выпечки. Затем все это поставьте в микроволновку на 3 минуты. Через 3 минуты вы получите очень вкусный и хрустящий бекон. Если хлеб долго лежит и стал уже довольно твердым, то прогрейте его в микроволновке на полной мощности в течение 20 секунд. Хлеб снова станет как свежий, правда, ненадолго. Если вы предпочитаете попкорн собственного приготовления, то воспользуйтесь этим лайфхаком. Возьмите какой-нибудь бумажный пакет, в него насыпьте зерна и налейте немного масла. Потом добавьте сахара, или я, например, добавляю варенье. Далее все хорошенько перемешайте и отправьте в микроволновку до готовности. Таким образом вы получите быстро приготовленный и вкусный попкорн. Чтобы нашинковать лук и не пустить при этом слезу, срежьте оба конца луковицы, а затем поставьте ее примерно на 20 секунд в микроволновку. Все полезные свойства лука при этом сохраняются, а вот вещества, которые провоцируют слезоотделение, испаряются. Если по каким-то причинам вы не можете приготовить макароны на плите, то воспользуйтесь микроволновкой. Насыпьте макароны в посуду и залейте водой. Поставьте емкость с макаронами в микроволновку. Готовьте на полной мощности в течение 10 минут, при этом помешивая каждые 3 минуты. После того, как макароны приготовятся, слейте воду. Такой способ приготовления относительно быстрый и удобный. По такому же принципу можно приготовить роллтон, только роллтон готовится намного быстрее. Следующий лайфхак покажется бредовым, но он довольно действенный. Если у вас нет стиральной машины, а стирать мелкие вещи вручную лень, то воспользуйтесь микроволновкой. Для этого понадобится моющее средство и пара кружек воды. Замочите ваши вещи и поместите в микроволновку на 10 минут. Потом останется только прополоскать вещи под водой. Сделать сухарики вы тоже можете с помощью микроволновки. Для этого просто нарежьте хлеб на кубики и поместите их в микроволновку до готовности. Только не пересушите, а то произойдет вот это. 3 минут приготовления на полной мощности будет достаточно. Потом добавьте соль и специи. Сухарики получаются хрустящие и вкусные. Также в микроволновке без особого труда вы можете приготовить картофель фри. Нарежьте картошку палочками, выложите на тарелку и добавьте обильное количество масла и специй. Отправьте в микроволновку до готовности. Получается быстро приготовленный хрустящий картофель фри. Ну и чтобы после различных приготовлений быстро отмыть микроволновку, налейте в тарелку немного горячей воды, а затем выжмите в нее сок половины лимона. Поставьте тарелку в микроволновку на 3 минуты. Затем просто протрите стенки влажной губкой. Микроволновка станет как новая. Всем большое спасибо за просмотр. Если вам понравилось, то не забудьте поставить лайк. Всем пока!